Моя очередь почитать. Я прочитаю стихотворение два. Первое из них называется «Дом в Украине». Знаете ли вы украинскую ночь? Нет, вы не знаете украинской ночи. Здесь небо от дыма становится черно, И герб звездой пятигонечной вточен, Где горилкой удалю и кровью Запорожская бурлилась сечь. Проводов уздой измерив Днепровье, Днепр заставят на турбины течь. И днепро по проволокам сам, электричество течет по корпусам. Небось, Рафинадо и Гоголю надо. Мы знаем, курит ли пьет ли Чаплин, мы знаем Италии без руки и руины. Мы знаем, как Дуглас галстук краплин, а что мы знаем о лице Украины? Знаний груз, русского тощ, Тем, кто рядом, счету мало. Знают, вот украинский борщ, Знают, вот украинское сало. Из скульптуры поснимали пенку. Кроме двух прославленных Тарасов, Бульбы и известного Шевченко Ничего не выжмешь, сколько ни старайся. А если прижмут, зардеется розой, И выдвинет аргумент новый возьмет и расскажет пару курьезов, анекдотов украинской мовы. Говорю себе, товарищ Москаль, на Украину шуток не скаль. Разучите эту мову на знаменах, лексиконах алых. Эта мова величава и проста. Чуешь, сумы загралы, час расплаты настав. Разве может быть растрепаней и тише слово поистасканного слышишь? Я немало слов придумал вам, взвешивая их. Одно хочу лишь, чтобы стали всех моих стихов слова полновесными, как слово. Чуешь? Трудно людей в одно из того, с собой кичись не очень. Знаем ли мы украинскую ночь? Нет, мы не знаем украинской ночи. Спасибо. самые популярные, пожалуй, майковского среди людей. Это будет в поддержку тоже Катерины, которая, похоже, я читала. В общем, стихи о советском паспорте. Стихи, которые говорят, почему я их читаю сейчас вам. Да потому что я бы хотела, чтобы каждый из вас испытывал подобные чувства к своему украинскому украинскому паспорту, как Маяковский к своему советскому. И я забыла, конечно же, я молодец. Генера Маяковского за то, что он самый лучший поэт техники, самый лучший поэт смысла, интересный человек. И этот человек собрал сегодня, через 119 лет после своего рождения, здесь и всех, в Украине, и, я думаю, не только здесь. Поэтому давайте еще раз поздравим его с днем рождения. стихи о советском паспорте. Я волком бы с бюрократизм, к мандатам почтения нету. К любым чертям с матерями катись любая бумажка, но это... по длинному фронту, как купе и кают, чиновник учтивый движется, сдают паспорта, и я сдаю мою пурпурную книжечку. К одним паспортам улыбка, вот, так. к другим отношения плевые. С почтением берут, например, паспорта с двуспальным английском. Глазами доброго дядю выявни, переставая кланяться, берут, как будто берут чаевые паспорт американца, и не повернув головы качан, и чувств никаких не Берут, не моргнув, паспорта датчан и разных прочих шведов. На польских летят, как в афишу коза, на польские выпяливают глаза в тугой полицейской слоновости. Откуда, мол, и что это за географические новости? И вдруг, как будто ожогом скривила господину. Это господин чиновник берет мою краснокожую паспортину, берет как бомбу, берет как ежа, как бритву обоюда острую, берет как гревучую двадцать жал, змею двухметрового ростую моргнул многозначище вас, носильщика, хоть вещи снесет за даром вам. Жандарм вопросительно смотрит на сыщика, сыщик на жандарма. С каким наслаждением жандармской каста я был бы исхлестан и распят за то, что в руках у меня молоткастый и серпастый и советский паспорт. Я волком бы выиграть с бюрократизм, к мандатам почти я нету, к любым чертям с матерями катись любая бумажка, но эту я достаю и широкие ножницы под бесценного груза. Смотрите, завидуйте. Я господин Советского Союза. Спасибо.